Как вам моя подставка? Какая прелесть в форме сердечка! Мне не понять. Для костра необходимо, чтобы дрова получили достаточно теплоты и вспыхнули. В качестве естественной растопки возьмем хвою криптомерии. От нее загорятся сухие ветки, а от них огонь перекинется на дрова. Бросаем вниз иголки криптомерии, которые будут растопкой. Затем ветки для розжига дров. Поджигаем. Себе добавляем немного дров из тех, которые потоньше. Наверное, еще слегка сыроваты. Она, Трубочка для раздувания? одолжу. О, Трубочку-то верни. хорошо. Я что, восьмиклассница? Да что с тобой? У меня получилось самой разжечь костер. Спасибо, Ген. Все, успокойся.